Сегодняшняя дождливая погода не позволила в некоторых школах провести на улице линейки, посвященные годовщине Великой Победы и подведению итогов конкурса «Украина без войны». Чтобы дети не промокли, мероприятия проходили в зданиях. Наградить ребят в 16-й школе пришли депутат Горсовета Роман Молодецкий и помощник народного депутата Александра Пономарева Елена Зубко. 14 школьников младших классов, которые победили в этом конкурсе, получили свои подарки. В 20-й школе на рассмотрение жюри было отправлено 182 рисунка. В этом учебном заведении в конкурсе участвовали дети младших, средних и старших классов. Я хочу поблагодарить, что вы так активно откликнулись и многие приняли участие в этом конкурсе рисунков. Я просмотрел все рисунки и, честно говоря, я был поражен большим смыслом, которые вы вложили в эти рисунки. Я также хочу наверное, вдохновляли вас и оказали какую-то определенную помощь. Я хочу поблагодарить народного депутата Украины Александра Пономарева, который оказался действием проведения этого конкурса. Награждение проходило в несколько туров. Лауреатам вручили почетные грамоты, победителям конкурса – сладкие призы. Отметили организаторы и самые активные классы. После торжественного мероприятия ученики 20-й школы возложили цветы к памятнику нашей землячки, герою Советского Союза, летчице Евгении Рудневой. Подведение итогов конкурса закончилось в первой и третьей школах. На торжественных линейках ребятам-участникам акции вручили дипломы и сладкие призы. А третьей школе организаторы конкурса подарили спортивный инвентарь. Награждайтесь подякой и сладкими призами для участников. Увидеть детские работы все желающие смогут на выставке под открытым небом 9 мая в парке Шмидта. После этого все рисунки будут отправлены нашим бойцам на передовую.